Клонися, моя Україна, цим людям величним і скромним, що в назвах фронтів титанічних пронесли наймення твоє, ти словом достойним розкажеш своїм поколінням потомним, чому їм довічну пошану твій вдячний народ віддає. Хотілося би в першу чергу сказати велике спасія. ветеранам и этим ребятам которые сейчас лежат в этих гробах за то что они тогда 73 года назад смогли ценой своей жизни освободить нашу родину но к сожалению они были забыты и оставлены на тех полях сражений где они пролили кровь больше 70 лет эти кости распахивались по полю. Все прекрасно знали, что на этом поле имеется захоронение советских солдат. Находили личные опознавательные знаки, лозы. Находили обувь, фрагменты амуниции, черепа. Ну, людей это как-то особо не затрагивало. Да, они там потом говорили, вот, а мы Знаем, да, мы вот сообщали, но почему-то э, об их сообщениях нету никакого официального заявления никуда. Никто не, не обращался в поисковые отряды. И вот спустя, спустя 70 лет эти ребята наконец-то смогут быть упокоены на братских могилах. Ну, это простой, банальный пример того, как мы относимся к своей истории. То, что происходит. Сейчас, да, деградация личности людей и те, которые говорят, что деды воевали, они даже не знают, в каком году началась Вторая мировая война. Это выглядит довольно смешно. И вместо того, чтобы сидеть дома у компьютера, рассказывать о том, какие наши деды герои, попробуйте помочь найти людям, их родных, которые в те годы вдалеке погибли и так остались без этих пропавшими, до сих пор не найдены, лежат где-то в сырой земле, в лесах, полях и болотах.